Через день после перестрелки российских силовиков с двумя чеченцами в станице Асиновской Чеченской Республики во вторник 13 октября бои возобновились уже в городе Грозном. 4 чеченцев были заблокированы пособниками российских оккупантов в одном из частных домовладений Октябрьского района. В перестрелке погибли все оборонявшиеся чеченские бойцы. Потери понесли и силовики. 3 кадыровцев были уничтожены. Российский чиновник Рамзан Кадыров объявил в своем телеграм-канале, что убитые чеченцы прибыли в регион из-за рубежа, а в самой республике давно покончил с сопротивлением. Тогда возникает вопрос, каким образом из-за рубежа в Чеченскую республику так легко прибыл целый отряд со всем своим вооружением и амуницией. Очевидно то, что в Чеченской республике все еще продолжают действовать небольшие вооруженные группы чеченцев, отказавшихся мириться с российской оккупацией и кадыровской тиранией. А пришли убитые накануне в республике скорее из чеченских лесов, а не из-за рубежа, и не для совершения терактов, как об этом заявляют кадыровцы, а вероятнее всего для того, чтобы просто перезимовать. Дело в том, что Кадыров уже многие годы твердит о том, что он полностью контролирует ситуацию, и значит не зря Владимир Путин держит его во главе оккупированной республики, закрывая глаза на его преступления даже по меркам российских законов. По сообщениям наших источников в Чеченской республике, родственники убитых в последних боях чеченцев похищены кадыровцами и подвергаются жестоким пыткам и издевательствам. Совсем недавно, после того, как Гостеп внес жену и дочерей Кадырова в санкционный список, академик вопрошал: какое правило дал? Где написано дал? Чтобы за преступление человека несли ответственность жена, дочери или другие родственники. Но в то же самое время в подвалах и отделах кадыровской полиции продолжают пытать и убивать родных и близких тех, кто как-то не угодил российскому режиму в Чеченской республике, в том числе даже женщин, подростков и стариков. Причем продолжается это уже почти 20 лет.